6, 6 и продолжается игра уже какие сутки два ривных гравца вот тут только фортуна вот действительно когда ривные гравцы только какой-то курьез сможет оба держат мяч оба важно аккуратно Юрий Шуликин больше, больше. Так, тут на бильше меньше уже пошла. Давайте тайбрейк 6-6. 5-3 по ходу вел в игре. Потом сравнивает Константина, И сейчас э, меньше на подачу Константина. Это что-то. Ну и чем? Возможно, тоже цикал. Четвертый матч был. Юрий Попереду. Меньше у Константина на подачу. Четвертый геймсет. И Юрий Шуликин такие <с0> выиграет. Ну, классная игра, интересно. Это что-то, это супер. Молодцы. Порадовали красивой, насыщенной игру моментами. Вот. Это супер. Дякую за подобаечки. Тут на второй трансляции даже больше, чем на первой. Супер. Ну тут два корта, поэтому, да, и больше, и для также. Ріжка з вами, Вінниця Фом Україн, Теніс холл академічна турнір суботнього дня, будній день, середа, 14.00. Зустрічаємось тут. І також льодовий клуб Ковзанка. Кожен день, day, ласкаво просимо.